Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо за то, что следите за новыми выпусками. Максим Гольдар со мной на связи прямо сейчас. Максим, приветствую вас. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте, уважаемые люди. Начать с самого резонансного предлагаю. И это даже не заявление Зеленского, к ним перейдем в процессе, потому что они нам показывают степень опотужненности, но ситуация специфическая. Энергетическое перемирие, или как Кремль на несколько дней воздерживается от ударов по энергосистеме. На количество дронов, например, прошлой ночью это не повлияло, но той же прошлой ночью Минэнерго рапортует, что да, по энергетике не били. Попали там в сигаретный завод в Харькове и по другим, собственно, били объектам. И дроны летели, да, и сейчас активно отрабатывается логистика. Дроны на Старлинках сейчас перекрывают трассы, и военные грузы, которые идут, попадают под эти дроны. Расстояние 50 километров. В общем, внушительный такой переворот. То есть что-то новое имеется в виду в плане дальнобойности и уничтожения тех или иных путей подвоза. Но суть-то в другом. Кремль пошел на это перемирие для создания, как говорит Песков, благоприятных условий для переговоров 1 числа. Они состоятся без Кушнера и Уиткофа, они состоятся между Россией и Украиной, двусторонний формат в Абу-Даби. Но Зеленский уже дает немножко понять, что, может, там с Ираном что начнется, поэтому, может, перенесут. В общем, видимо, есть несколько, в общем, веток сценария, да, сказать, что, переговоров-то нет, мы сейчас сорвем, перенесем, давайте еще на недельку, а перемирие что, отменять или что? Некоторые российские, скажем так, ультрапатриоты рвут и мечут, говорят, да елки-палки, да, вот осталось буквально вот-вот, чтобы погасить полностью Украину, а делают шаг назад в Кремле. Но я с вами хочу обсудить это в каком ключе. Помните, Трамп говорил, что у Зеленского нет карт. У него есть только одна карта – я. Получается, он этого козырного туза разменял, он ушел в отбой на буквально несколько дней не ударов по энергетике, потому что там говорят, что морозы, да, как раз таки морозы и начинаются, когда истекает заявленный 1 февраля этот период перемирия. Мы с вами не знаем, что взамен может попросить у Трампа Путин. Возможно, он более жестко скажет, что я сделал то, что вы просили, а вы сделаете то, что я прошу. К такому-то времени все-таки должен быть какой-то общий знаменатель. Поэтому не думаю, что Трамп до конца себя использовал в качестве, как вы сказали, козырного туза. Может быть, он краешек карты пока только на стол показал, не больше. Или из-под стола. Из рукава, как угодно. Но думаю, что он вообще из тех людей, которых мало что-то обязывает. Сказал одно, сделал по-другому, ввел, вывел. Вы же это тоже видите. У него своя манера игры, которую он перенес, по-видимому, из коммерции в геополитику. И добросовестно использует свои бизнесовые коммерческие навыки в торгах, в сделках и так далее, но уже на геополитической арене. Еще раз. Как вы назвали, ультрапатриоты, да, или которые в России говорят, ай-яй-яй, зачем остановили бомбежку энергетики? Есть выражение «зетники», это тоже такое, Смотрите, это лексикон такой. Смотрите, несомненно, гражданское население, особенно в Киеве, испытывает сейчас сумасшедшие трудности. Передать это тем, кто это не проходил, просто невозможно. И убедить их тоже невозможно. Люди живут при плюс 6 в квартирах, в которых не работают лифты, в которых темень, в которых иногда есть вода. И крайне редко... Я хотел сказать, есть тепло. Нет, нифига, нет тепла. У нас на Печерске, в так называемом районе Царское Село, в высотках уже давно сбросили воду с системы отопления, чтобы системы отопления не полетели. И вы же понимаете, что ее сейчас туда-назад не закачают. Это я к тому, что народ живет в диких условиях. Но разве это как-то повлияло на ситуацию, скажем так, на фронте?
Кардинально нет. Если слушать тех же ультрапатриотов с разных сторон, то там каждый день какие-то переломы ожидаются, но этих переломов нет. Да, потихоньку мапа военная, мапа по-русски, карта военная движется. Она движется с востока на запад, из севера немножечко на юг. Это видно. Но сказать, что эти удары по энергетической системе повлекли за собой коллапс вооруженной борьбы, нет, такого нет. Падение духа тоже вопрос, ну, достаточно сложный. 4 года идет война, и сказать, что это прям ужасно сильно повлияло, ну, нет, такого нет. Тут скорее может быть даже обратный эффект. Обратный от того, который ожидают. Я понимаю, что мои слова сейчас многим могут не понравиться. Но между тем факты остаются фактами. Люди поддерживают друг друга, объединяются, обогреваются, носят друг другу воду и, кто может, обогреватели и аккумуляторы и так далее и тому подобное. Это я к тому рассказал, что, полагаю, когда Трамп попросил Путина о том, чтобы прекратили на несколько дней обстрел энергетической системы, с той стороны тоже все взвесили и увидели, что, наверное, того, чего хотели, добились. Энергетическая система сейчас висит на волоске. И условно 2-3 дня не ударов по ней кардинально ничего не изменят. Она уже выведена из строя. Она уже, я бы ее здесь связывал, особенно в Киеве, не просто отдельно говорил бы о ней энергетическая система. Я бы говорил о привязке к комплексу ЖКХ в целом. Оно все взаимосвязано. Так вот, киевский комплекс ЖКХ находится в ужасном состоянии. Причины этого мы с вами обсуждали. И до причины, и причины сегодняшние. Нет смысла повторяться. И есть просто смысл говорить о том, что если целью был коммунальный хаос и коллапс в Киеве, то практически эта цель достигнута. И если тебя просят, ну, можешь немного попустить, пока не трогать, то почему бы не попустить, не оказать дружескую услугу хорошему человеку? Я думаю, в этом заключается вся суть. Кроме того, мы с вами не знаем, что взамен попросит Путин у Трампа. Вы посмотрите, как совпало. Кремль говорит о том, что... Трамп говорит о том, что я попросил не стрелять, они не стреляют. Кремль говорит, да, он нас попросил, мы не стреляем. И в этот же момент сразу же озвучивается предложение уже 3-й раз Зеленскому: ехай в Москву и давай договариваться. В 3-й раз. Первое предложение прозвучало для него в конце августа, начале сентября 2025 года. Он тогда, герою оказалось страшно, он тогда не поехал, конечно же. Он и сейчас не едет, он выдумывает всякие выдумки, он говорит, пусть Путин ко мне приезжает. Если на карту посмотреть, это не российские земли сейчас отходят в сторону, это отходят в сторону украинские земли. И Украина претерпевает много больше, чем кто бы то ни было. Поэтому логичнее было бы такие дебильные условия не ставить, но ему же нужно что-то отговориться, ему же нужно в шоу поиграть, в очередное дешевенькое. Вот он в это и играет. Резюме. Вполне возможно, что люди Трампа скажут Зеленскому, допустим, езжай в Москву, или не морочьте голову на следующих переговорах, или у вас дедлайн такой-то, мы больше не вмешиваемся, нам не интересно больше слышать вас, слушать, видеть, не звоните сюда, короче говоря. Или это будет еще все приправлено очередными выбросами антикоррупционных служб о тех или иных злоупотреблениях близких Зеленского, либо его самого. Вы посмотрите, Твиттер сегодняшний, не Твиттер, X он называется, который Маск купил, он пестрит последние 3 дня, тоже вот совпадение, как говорил один русский комментатор, совпадение, не думаю, да? Так долго вот, проработавший в Украине, один из российских. Кстати, да. Так вот, Твиттер сейчас пестрит информации о том, что по данным английских таблоидов, $3 миллиарда семья Зеленского
через офшоры направила на покупку акций одной из крупнейших мировых фармацевтических корпораций. Я не знаю, правда это или нет. И я не доказываю сейчас это. Я говорю о том, что вот еще один звоночек, одно совпадение в кавычках, которое можно класть или ставить в ряд тех моментов, на которые я сейчас обращаю наше с вами внимание. В таком случае, тему же можно развить, и сегодня несложно посмотреть, откуда доллары попадали в офшор, и откуда из офшора, и как они распылялись оттуда, из любого офшора. При желании это все поднимается, смотрится. И если такая сделка состоялась, то значит на нее дали добро те, кто смотрит за движением долларов. То есть, в том числе из Министерства финансов Соединенных Штатов. Стало быть. Я думаю, что для Трампа сегодня реакция Кремля на его просьбу крайне выгодна для того, чтобы продать в том числе эту информацию не столько на мировой арене, а сколько у себя внутри страны. Ему надо продавать там пиплу информацию о том, что он важный президент, и его все слушают и к нему прислушиваются, его просьбы исполняются, тем более такими строптивыми, как российская власть, да? В глазах американцев. Ему это важно, у него кризис политический внутри. И каждый вист, он на счету, а это вист. Ему ничего не стоило это сделать под рассказами или под вывеской гуманности, гуманизма. А обратной стороне ничего не стоило пойти на эти уступки. Ничего они от этого не потеряли. Тем более, что вы говорите, что дроны и ракеты были перенаправлены целево в другие вариации, в другие места, в трафике, в пути сообщения, и в караваны. Если тему продвигать дальше, то мне кажется, что... Вот смотрите, 5 месяцев назад, это начало сентября, я тогда написал пост о том, что было бы как здорово, если бы Зеленский набрался все-таки мужества и честности и поехал в Москву. Ведь ничего бы с ним там не случилось. В крайнем случае, Трамп бы ему дал свою личную охрану, свой личный самолет. И вообще, это из фантастики, что ему бы там кто-то что-то плохое сделал. России это невыгодно. Как с Мадуро с ним бы точно не поступили. Разные страны, разные ментальности. В этот бы момент с ним бы так точно не поступили. Он мог бы еще в сентябре месяце быть у Путина. А я еще кое-что напомню. 2019 год. Его хриплый плач с Майдана, или где они там, на стадионе, да, этот шоу устраивали по выборам, о том, что он бы хоть к черту поехал бы договариваться, лишь бы в Украине не было войны и перестали там стрелять, убивать, погибать люди. Это 19-й год. Но он никуда не поехал. Он даже в Донбасс не поехал. Мы тоже об этом с вами говорили. И если бы в сентябре он был в Москве, кто знает, может быть, были бы очень серьезные подвижки с точки зрения мира, а самое главное, перестали бы погибать люди. А давайте посчитаем. Сентябрь, хрипун, октябрь, ноябрь, декабрь, январь. 5 месяцев. Украинские исследователи, украинские генералы, правда, все тише, сейчас больше это от американских слышно, говорят о том, что ежемесячные потери 15-20 тысяч. Если умножить это на 5 месяцев, это 100 тысяч человек уже потеряно, не говоря о потерянных городах, о потерянных селах, о захваченных шахтах, заводах разрушенных, о разбитой, как вы сейчас... С чего вы начали сегодняшний разговор? О разбитой инфраструктуре и разбитой энергетике за 5 месяцев. 5 месяцев назад этот деятель голубок мира мог бы давно сделать так, чтобы... постараться сделать так, чтобы в Украину пришел мир. Но он этого не делает. Он выдумывает все, что угодно. Он рассказывает все, что угодно. Что туда я не поеду. А почему? В чем проблема? В чем проблема? Кто тебя там тронет? И он отлично, кстати, знает, что его никто там не тронет. Значит, вывод какой? Ему это не нужно. Он не хочет, чтобы это все заканчивалось. Нет других объяснений. Рассказ о том, что «а пусть он ко мне едет», если это с точки зрения больного, уже взорванного совсем эго, то да, наверное, воспринять это можно. Но если с точки зрения того, что ты якобы делаешь вид, что ты якобы переживаешь за народ в своей стране,
Я специально убираю фразу «свой народ». За народ в этой стране и за эту страну, то ты бы давно уже это сделал и туда бы поехал. Собственно так. Зеленский сделал очень интересное заявление сегодня. Говорит, за Запорожскую атомную электростанцию и Донбасс будем воевать. Песков как бы поймал за язык, тоже комментируя, говорит, так получается обстреливать, да, то есть Запорожскую атомную, как вы себе это... То есть война за Запорожскую АЭС нас ждет. Понятно, что там же можно, конечно, отпетлять, сказать, воевать там по-разному, дипломатически, кое-как, но сегодня, в принципе, после этого размена заявлениями стало понятно, кто обстреливает Запорожскую атомную электростанцию. Ну, вот сейчас. Но об этом Зеленский не думает в этот момент, когда открывает рот и что-то говорит. Ровно точно так же он не думает, когда говорит, что у нас есть два плана. Два. План первый – это быстро договориться. Вариант второй – это длинно договариваться, но нам нужно усиление обороностойкости. Короче, воевать. Ну, то есть, чтобы все было понятно, да, то это переговоры переговорами, мы их запустили, пускай себе переговариваются, но мы должны воевать. Ну, и вот это вот тычки в адрес Европы, как так получается, у меня прилет по энергетике, а сегодня приходят для системы ПВО ПАК-3, а как это так, они должны были быть у меня месяц назад. Воспаленное ЧСВ, чувство собственного величия, безусловно, но о чем нам говорят эти заявления, а какой же план реализуется? Wall Street Journal вчера писала там 3 варианта развития событий. Короче, война. Ну, если так, спойлер, коротко, чтобы долго не пересказывать статью, эту колонку. Получается, просто войну назовут... Мирным процессом. Мирным процессом и, укреплением, как это вот Песков выразился, почему вот это перемирие на несколько дней перед морозами, да, перед морозами. Для благоприятного переговорного фона. То есть мы сейчас, получается, хватаем человека, пихаем в бус, избиваем, заставляем идти умирать. Мы сейчас обменяли 1000 тел на 38. 1000 на 38, 25 раз больше, как всегда. Уже этим цифрам никто не удивляется, они никого не шокируют. Но нам же рассказывали, что мы штабелями укладываем россиян. 38? Не 380, не 3800, 38. Понимаете? Это для того, чтобы, благоприятный переговорный фон был. Это бусификация называется, да, в народе. Сегодня, кстати, Зеленский поручил Федорову разобраться с бусификацией. Мол, это не цивилизованно. Можно подумать, что Зеленский не имеет к ней никакого отношения. Самое прямое. За любое преступление военного отвечает Верховный Главнокомандующий. А он себя называет Верховным Главнокомандующим. Представить себе, что без него организовывали процесс людоловства, невозможно. Так не бывает. Адекватный бы руководитель, увидев первые же кадры того, как людей выдергивают с рынков, с магазинов, с улиц, с детьми. С туалетов на заправке. С туалетов на заправке. Любой бы руководитель адекватный, который был бы против этого процесса, давно бы пресек эту тему. Но так как она продолжается с 23 года, стало быть, уже 3-й год, и таким образом было людоловом и отловлено, и отправлено на смертоубийство, наверное, уже больше 100 тысяч человек, я думаю, больше, то верить в то, что Зеленский здесь не при делах, просто может только идиот. Зеленский сейчас, понимая, что народ ненавидит людоловство, народ ненавидит бусификацию, народ ненавидит этот процесс, он просто пытается таким образом отвести от себя проблему и сказать: ой, это не я, вы там разберитесь, а я хороший парень. А что касается стратегического вашего вопроса о том, к чему идем, Александр, боюсь, у нас будет повторение, но, вероятно, повторение мать учения.
для тех, кто смотрит, слушает. Ну и плюс, конечно же, добавляются какие-то новые штрихи, которые либо усиливают выводы, либо наоборот их ослабляют. Нет сомнений в том, что этот человек и те, кто рядом с ним, что они не заинтересованы в окончании войны. Война для них – это жизнь, война для них – это развитие, война для них – это деньги, война для них – это реализация больных детских комплексов, это месть, война для них – это сумасшедшее богатство, это власть, ну и так далее, и так далее, и так далее. Да, собственно, тут далее ничего и нет. Вот горизонт, который для них дает война. Вы спросите, да нет, ну а что, в мире он не смог бы? Не смог. Почему? А потому что в 19 году такой войны не было. В 19 году он пришел в большую часть Украины относительно мирной. Да, на востоке горели здания и погибали люди. Но остальная Украина старалась этого не слышать. В остальной Украине было все ровненько, спокойненько и тихенько. В 19-м он пришел. В 22-м начался военный конфликт. У него было 3 года на то, чтобы показать себя красивым, деятельным, мирным президентом мира. Что он сделал? Хоть что-то хорошее назовите, сделанное им в мирное время. Хоть что-то. Хоть одно. Пожалуйста, прошу вас. Ну, А то вы меня все смотрите. время спрашиваете, я вас спрашиваю. Ну, Назовите. давайте подумаем. Дию придумали. А? Как удобно. Что, окольцевали, оцифровали народ. И что Придумали дальше? Дию, да, все теперь там вот. Помните, зеленый принтер был? Шаурму он там кушал с Богданом. То есть, правда, там сразу все пошло наперекосяк. Я с вами тут соглашусь. Помните вот этот момент? Лето буквально. Еще даже, по-моему, парламент не разогнали. Ну, он его сразу разогнал на инаугурации. Имеется в виду, еще даже вот до выборов в парламент Угу. кто-то говорил... Да, этот Герус, по-моему, говорил. Там же Зеленский обещал коммуналку понизить. Да, да. Коммуналку. Он пошутил. Да. В том-то и дело. Видите, никто не может ничего хорошего сказать, что им было сделано. Коммуналка выросла, не просто не понизилась, выросла. Более того, те судебные решения, которыми мы доказали, что коммуналка для украинцев незаконная и необоснованная, а это были уже засиленные судебные решения, то есть уже вступившие в законную силу, были отменены при Зеленском уже его Верховным судом. Итак, по коммуналке он бал народ. Раз. Дальше. Донбасс бал народ. Так, он что говорил? Я поеду, я за мир, чтобы он ничего для этого не сделал. Дальше. Проблемы с языком, с церковью усугубились. Ничего не было сделано. Проблемы, ну, назовем это так, чтобы не вторить соседям, назовем это так. Проблемы с вооруженными незаконными формированиями, которые, по сути, устраивали террор в стране, усугубились. Проблемы с гражданскими правами усугубились. Были запрещены оппозиционные телеканалы. На тот момент уже прессовали оппозиционных политиков. Так, раз, два, три, четыре, пять. Дальше. Что я пропустил? Еще очень важные вещи. Бизнес в Украине, как продолжил при Порошенко, как при Порошенко сворачивался, так продолжил сворачиваться при Зеленском, потому что были подняты налоги. Так что же он сделал в мирное время хорошее? Вот эта штука под названием... Сейчас, дороги они строили. Велике будівництво. Велике будівництво. Как в народе сразу же назвали. Буквально через несколько месяцев. Велике крадівництво. Откаты 30, 40, 50% от суммы госзаказа. Помните этого щеночка под названием Тимошенко, заместитель Ермака? Да, заместитель Ермака. Он же курировал эту тему. Никто и звать никак ездил уже в военное время на Порше за 250 000. Просто потому, что он курировал от офиса велике крадівництво. Так что было сделано в мирное время? Ничего. А самое страшное, что он не смог продлить это самое мирное время. Было сделано все для того, чтобы это мирное время прекратилось. И вот когда началась война, вот здесь он и реализовался. Во всяком случае, так, как он для себя это, наверное, хотел и видел. Я не скажу, что он стал президентом победы. Нет. Побед нет.
Я даже думаю, что сейчас начнут потихонечку поднимать все военные ошибки 22-23, начала 24 годов для того, чтобы начинать где-то расследование в отношении Залужного. Для того, чтобы подтягивать своего конкурента поближе. Вот. Но не надо забывать, что верховный главнокомандующий был и остается Зеленский. И Зеленский давал, насколько я знаю, от военных конкретные указания по тем или иным военным операциям, которые впоследствии стали проигрышными. А ему эти фортеции были нужны для того, чтобы делать картинку и продавать ее хорошенечко на Запад. Вот и все. То есть, еще раз, он не президент победы, он президент войны. Он президент немирного времени. Это касательно этого персонажа. И на самом деле эта персона играет огромную роль, такую катализационную в немирных военных процессах. Что касается других заинтересованных ребят, они никуда не делись. Мы с вами обсуждали, что Трамп Трампом, но под Трампом, вокруг Трампа и рядом с Трампом есть, как они сами признают, глубинное государство, с которым они ничего у себя в Америке сделать не могут. Более того, они ужасно боятся, что это глубинное государство на выборах в Конгресс в этом году победит, и Трампу в лучшем случае могут заново попытаться объявить импичмент, а могут и объявить на самом деле. Не попытаться, а объявить. Трамп этого тоже очень боится и, насколько я вижу, идет на попятную уже по отношению к тем или иным демократическим, я имею в виду, от демократической партии, от дипстейта запросам. Итак, никуда не делся дипстейт, никуда не делись те европейские ребята, которые только за украинскую войну и держатся, или благодаря ей держатся в своих креслах и, наверное, богатеют от этого точно так же. Я недавно читал... Вы привели в пример Wall Street Journal, а я недавно читал ближе чуть-чуть выводы Норвежского института изучения дипломатии или там что-то такое, внешних отношений. Они вообще два пункта говорят, как в анекдоте, да, будет война или будет, или не будет. 50%, 50%. Если не будет войны, это плохой пункт, потому что в таком случае Путин оккупирует пол Украины, а дальше пойдет на Европу. Как он через оставшиеся пол Украины должен идти на Европу? Но в этом пункте даже не рассчитывается, сколько людей погибло и погибнет еще. То есть, этот институт вообще не берет во внимание потери украинцев. Это никого не интересует. Их интересуют только денежные потери, сколько Европа должна будет за то или за то платить. Так вот, второй пункт – продолжение войны. Для них более выгодный. Они посчитали, что если будет мир, это 1 триллион евро им будет стоить. А если будет война, это будет 500 миллиардов им стоить. Вот, собственно, все их отношение к тому, нужен мир в Украине или не нужен. Причем, настолько абсурдный этот пункт, в котором они пишут, что они дадут несколько тысяч танков Украине, вооружат вот эти самые 800 или сколько там тысяч людей, самолеты, гаубицы и так далее, и отбросят российские войска назад в Россию. И на том будет победа. У них даже не хватает... Ну, я понимаю, там в Норвегии холодно, мозги, может быть, мерзнут, но вот не хватает быстроты сочленений в мозге понять, что если что-то похожее произойдет, то это будет мгновенная реакция с использованием ядерного оружия. Вот и все. Потому что не будет иначе. Не будет априори. Резюме. Видите, мы сейчас, к сожалению, поприводили целый набор аргументов в пользу того, что войну будут пытаться продолжать. Мы не привели пока большого количества аргументов в пользу того, что война будет закончена через колено. Я думаю, что... А я сторонник все-таки второго варианта. Я хочу верить и верю в то, что до лета все-таки война закончится. Я хочу в это верить, желаю этого. Почему я так думаю? Потому что в историю, вернее, на историю точно так же влияют персоны. Вот на войну и ее продолжение влияет персона Зеленского, а против войны вполне может сработать персона, допустим, Трампа. Все может быть. Он показал себя очень эксцентричным человеком. И если он даст нужные, правильные и своевременные команды, то такая персона, как Зеленский, будет просто дезавуирована.
и катализаторы войны, во всяком случае, внутри Украины, ничего не смогут сделать. И не смогут противиться предложению, от которого нельзя отказаться: прекращайте баловаться, прекращайте воевать. Ну, вот, думаю, так. Ну, тут же еще есть такой нюанс очень важный, я считаю. Я прям отмечал это и в своих прямых эфирах. Ну, представьте, срывается вот это до 1 февраля на 2 дня, 23 дня там, вот это перемирие. Кто-то куда-то стрельнул и что-то где-то бахнуло. Кто отвечает? Трамп. Трамп. Зеленский сегодня выдал же очень важную вещь. Он говорит: погодите, а мы не знаем ничего. То есть вчера об этом журналисты писали вечером поздно, западные, украинские чиновники говорят: мы не в курсе, мы вот от Трампа первый раз услышали. То есть мы видим, как с одной стороны, да, перехватывается полностью вот это, отшвыривается вот этот вот весь, скажем так, вот эта вся клака украинской власти, Зеленского, зеленой, понимаете, отшвыривается от принятия решений. Я даже так вот сижу и думаю: подождите, так если вот так вот можно объявлять перемирие энергетическое, ну, условно, берет Дональд, звонит Путину и говорит: Владимир, пожалуйста. А тот говорит: хорошо. Ну, то есть не будем стрелять вот этот период. То есть 7 дней превратились в 3. Ну, мы же тоже видим, да, вроде как на 7 дней. Ну, ладно. Но тем не менее, то есть можно вот так вот решить вопрос по вот этой части войны, то можно же масштабировать этот процесс. Можно же пустить как бы по этим рельсам все происходящее. Условно, Путин попросит Дональда, Дональд попросит Путина, наоборот, в разных формах, о том, об этом, о пятом, о десятом. А Зеленский, он же в стороне. Его сейчас вот эти речи, о которых вы сказали, там: а давайте Путина ко мне, что боишься, ха-ха-ха, не бойся. Вот эти его как бы моменты, да, когда он там говорит: за Запорожскую будем бороться, за Донбасс бороться, никто ничего не отдаст. Вот это все потужничание сегодняшнее, оно же абсолютно просчитываемое и ожидаемое, оно в сухом остатке. Тему решили 2 человека: Дональд и Путин. И тут вилка. С одной стороны, многое сейчас, очень многое, говорит о том, что Трампа легко подставить. Мол, вот видишь, Трамп, ты вот договорился, а вот эти вот, видите, не слушают тебя русские. Красиво сыграть. Можно, скажем так, Дональда использовать, да, для тех или иных целей. Я понимаю, о чем как вы говорите. Как вы думаете, вот куда? Вот куда маятник шатнется? В сторону условного подрыва Дональда или окончательного выпроваживания Зеленского из зоны принятия каких-то решений и влияния на какой-либо, ну, конкретный кейс? Алло, перемирие? Перемирие. Это у Градского есть песня «Маятник качнется», да? Сердце замирает, что кому зачтется, кто же об этом знает. Я думаю и говорил об этом, что Зеленский, как хороший психолог, а актер должен быть хорошим психологом, чтобы понимать зрителя. Он же не искренне, но он всегда играет, но ему нужно подстраиваться под зрителя, чтобы получать аплодисменты. Он точно так же по-своему понимает и попытался понять Трампа. Он абсолютно перестроился в своем отношении по отношению к нему, в своем поведении по отношению к нему. И этим самым тоже пытается им манипулировать. Но в данном конкретном случае не думаю, что у него что-то получится, когда, как вы говорите, выстрелы или обстрелы продолжатся. По той причине, что для своего народонаселения Трамп показал, что он попросил, прекратили. И он всегда может сказать: а начали опять, потому что, ну, я же уже вам говорил, Зеленский, допустим, недоговороспособный. Я думаю, что передавит все-таки другая чаша весов, не в пользу господина Зеленского. Я все-таки думаю, что маятник качнется не в его пользу. И думаю, что
какие-то дедлайны все-таки обозначены. И для него в том числе. Полагаю, что фраза о том, что после такой-то даты мы больше ждать не будем, она звучала. И уже она озвучена не кем-то там, а самыми близкими людьми. Там, Кушнером, например, Уиткофом. Для Трампа дело, ну не то чтобы чести, это не та тема, не там это, наверное, воспринимается. Ну, такой вопрос какого-то, наверное, пацанского задора или пацанского, как бы это, может быть, ни странно звучало, но между тем, я все-таки сторонник версии, что даже бонзами великими руководят их страхи, их желания, их эго, а не что-то там супербожественное. Так вот, для Трампа это что-то пацанское, закончить эту тему, объявить об этом миру, объявить об этом Америке, что у него получилось и Россию с Украиной примирить, и люди перестали гибнуть. Плюс для него пацанским является выполнение тех договоренностей, которые имели место в Анкоридже. Мы о них не знаем, мы можем только догадываться, но то, что они имели место, уже подтверждает и Трамп, и Путин. Так вот, выполнение этих договоренностей для него тоже является, ну, скажем так, вопросом принципа. Нивелированы будут желания первоначальных заказчиков войны, и в первую очередь нивелированы тем, что они получили уже свое. Они получили огромные деньги в виде военных подрядов, они получили серьезное за эти годы ослабление России, чтобы там не рассказывали, что там все здорово. Там не все здорово. Там не все здорово. Они получили милитаризованная экономика не может быть всегда долгосрочно здоровой. Она работает точно так же на войну, а потом начинает поедать сама себя. Поэтому заказчики проблемы свое получили, и думаю, что они договорятся, не будут педалировать эту тему. Европейцев, как мы сами понимаем, Трамп особого внимания не берет, и ему они не интересны. Я имею в виду европейских бонс. Отношение к Зеленскому у него сформировано давно. То, что он там говорит, что у нас был хороший разговор, или хороший парень, или еще что-то, это все такое. И он, и его семья, и его окружение относятся к этому человеку негативно. Мне даже кажется, что Трамп с трудом скрывает эти эмоции. Возможный преемник Трампа или один из них тоже относится к нему негативно. Понятно, что если инструмент работает, даже если он тебе не нравится, не в тот цвет покрашен, зачем его выбрасывать? Но думаю, что с учетом договоренностей, которые все-таки имеют место между Америкой и Россией, договоренности о разделении сфер влияния, мне кажется, что Америка в данном случае отступит. И мне кажется, что все хитрости и увертки Зеленского по итогу сыграют не в его пользу. Да, к сожалению, это тянется время, и вместо мира, долгожданного всей страной, опять льется кровь. И подобная тактика кровавая. Что это за фраза «мы будем воевать за ЗАЭС»? Он будет воевать. Может быть, Кличко или Порошенко, или их детвора, может быть, будет воевать, которая бамбук курит в Лондоне или в Америке. Кто будет воевать? Будут воевать те, кого бусифицируют, дают в руки оружие и отправляют на убой. Это он имеет в виду? Я думаю, да, это. Поэтому мне кажется, что при всех неприятных сегодняшних моментах, которые вроде бы говорят о том, что партия войны делает максимально для того, чтобы победить и продлить войну, мне кажется, что роли личностей сыграют свою скрипку, и война будет закончена, повторюсь, через колено. У американцев достаточно рычагов влияния, чтобы это сделать с украинским истеблишментом, так называемым. По всем депутатам есть, я так понимаю, уже доказательства того, что они взяточники, и это
коррупционеры, а раз так, нигде в мире их не воспримут и не примут, и не защитят, и они тоже это понимают. И в отношении окружения президента Зеленского у них эти данные есть. Я думаю, и в отношении самого Зеленского тоже эти данные есть. Если эти английские таблоиды в Твиттере выбросили кусочек правды, то, повторюсь, просчитать, откуда ушли деньги, как они зашли в офшор, как они распылились, и как за них потом кто-то купил акции, и кто этот кто-то, и какое он имеет взаимоотношение с семейством того или иного украинского чиновника, несложно. Сегодня это все делается. Резюме. Зеленского можно понять. Он завышает ставки и выторговывает для себя свое будущее. Точка. Я акцентирую внимание. Свое будущее. Какое будущее? Вот вы говорите, например, о личностях. Свое. Со своими миллиардами, со своими акциями, ну, я со понял, своей безопасностью. Как Миндич. Ну, где Миндич что? В ус не дует. Миндич. Все хорошо. Денежки есть. Израиль, море, пляж. Все замечательно. Пробежечки, йогурты там пьют они с Цукерманом. Смотрите, тут другой момент. Вы когда говорите о личности в истории, личности, да, ну, понятно, что вы говорите о... опять... Да, это Трамп говорит, я лично его, это личности, я Трамп, лично Путина, Путин лично согласился, все, даны приказы, распорядки, все оказалось правдой, потом дальше там, через сутки, это уже вопросы, там, пускай россияне задают своим, да, почему так они реагируют, они иначе, 7 дней или только до 1 числа, посмотрим, как это все будет дальше, благоприятный фон или что-то еще, тем более война-то не остановлена, дроны летят, все как бы идет, удары есть, просто энергетику не трогают. Это важно подчеркнуть. Вот, и это прям очень важно, потому что все же подняли истерику и вой, что с одной стороны, что с другой стороны, но с украинской стороны ты уже не можешь поднять истерику и вой и моросить на Трампа. Ну, у нас же принято, да, Трамп такой-сякой, Трамп негодяй. Ребята, он вам вздохнуть дал без новых ударов и, да, с вот этими ужасающими отключениями, да, с этим, но новых не будет. Там ткнуть пальцем и все посыпется. Но я не об этом хотел, я про личности хотел все-таки уточнить. Так в Украине нет личностей. Смотрите, я, если честно, я понял, почему запретили Булгакова. Потому что это документальная историческая книга об Украине, это понятно. Я понял, почему... Знаете, когда... Ну, я давно понял, я имею в виду, вот просто перед глазами это стала картина, когда я увидел вот этого Бахматова, как он комментировал, я думаю, вам попадалось, да, как он комментировал ситуацию у себя. Причем я даже не вот эту историю, что я принял волевое решение, что мы должны остаться, никто никуда не уезжает, потому что, чтобы мы уехали, хочет Путин, будем ямы грести. Это который предложил кошачьим песком говно засыпать на улицах? Да. Это глава Деснянского района нынешний. Да, понимаете? Кстати, креатура Зеленского, я хочу на это обратить внимание, не Кличко. Да, так он с ним воюет, с Кличко, посредством вот этой всей истории. Он же воюет, и причем я его показывал в шуме в прямом эфире. Это, конечно, что-то. Это что-то. Он, ну, вы помните, был такой «Кривое зеркало», «Аншлаг», да, когда КВНщики молодые, горячие, только создали Comedy Club, это была как бы свобода, то есть еще больше оторванная от КВНа, который как ни крути, но... Прожектор Пэрис Хилтон, помните? Который, ну, по определенным лекалам и нормам. И, короче, эти КВНщики молодые, горячие, они как бы вот тогда вот очень смеялись над стариками, юмористами, которые выходили с репризами, выходили там с какими-то ну, вот, выступлениями. То, что сейчас называется стендап, тогда по-другому выглядело немножко, да, то есть такой же стендап, просто название другое. И вот эти юмористы, они постарели, понимаете, и превратились ровно в этот же аншлаг, понимаете, с Региной Дубовицкой.
И вот это он сидит. Ему журналист на самом деле задает дельные вопросы. А как там, а перенаправить, а что можно? А там канализация говорит, водоканал, что магистрали, слава богу, не замерзнут, но придомовые. А как обогреть? А что там, какие-то решения? Ну ты же на должности, который занимается хозяйствованием. А он катит бочку на Кличко, начинает вот это вот эти все свои предложения одиозные, сопровождая этим пурум-пурум-пум-пу, типа яралашем, пукая, кривляясь, и он думает, но делает это очень нарвано, потужно, как будто он что, царь земли. Он мне напомнил прям, я не знаю, какого-то начальника ЖЭКа, да, но который ни хрена не понимает в своем хозяйстве, но вот это вот так с пеной у рта что-то доказывает. Так у нас нет личностей, понимаете? Личностей в Украине, которые могут перевернуть и изменить историю. Все личности выдавлены, затравлены, как бы засушены, понимаете, выгнаны, изгнаны, опорочены. А есть вот только вот такие. Ну, это нормальное явление для сегодняшней украинской администрации, для той вертикали власти, которую делал для себя и под себя. Это очень важно, Зеленский. А кого он туда будет назначать? Таких, как я? Я думаю, вряд ли. Нам с ним точно не по пути. А здесь как раз, опять же, вспоминая великого Булгакова, да? Как же он... Кто же его туда назначил в очистку? Это Швондер назначил. Вот у нас и получилась в Украине власть смесь Шариковых и Швондеров. Причем в прямом и в переносном смысле. И фамилии даже подобраны, в общем-то, справедливо. И тот же Булгаков с устами профессора Преображенского говорил: но если кто и есть самый большой дурак, то это Швондер. Сегодня он натравливает на меня Шарикова, вот этого условного Деснянского. А завтра, когда кто-то натравит Шарикова на него, от него останутся рожки до ножки. Итогом так и будет. Булгаков провидец. Я не знаю, как ему эти книги давались, но любое его произведение, оно настолько экстраполируется, столетней давности, настолько экстраполируется на сегодняшнюю нашу страну, ну, прям нужно было его запрещать, иначе нельзя. Иначе читающий народ узнает правду или увидит правду. Увидит правду сквозь тонны лжи. Это касательно Булгакова. Кстати, Деснянский район для меня близок. Я там был прокурором. И в свое время чистил этот район. Правда, не от канализации, а от мудаков всяких. Говорят, получалось. И одно из самых красивых зданий в этом районе – это здание прокуратуры, которое строили мы. Ну, такое. Это просто вспомнилось. А теперь касательно личностей. Мы с вами в одном из эфиров обсуждали тех, кто будет, скорее всего, возможным подписантом мирного соглашения. Перечислялись разные фамилии. И, кстати говоря, даже генерал Залужный нами с вами обсуждался. В последнем или в предпоследнем эфире вы привели в пример возможность роста Буданова. А инсайт есть такой, что Зеленский подтянул его. У меня нет сомнений, с какой целью. Я уже это говорил. Для того, чтобы максимально дезактивировать своего конкурента. Он воспринимает его как конкурента. Мое мнение такое. Но Буданов может играть и начал играть свою игру. И не опорочить пока его в глазах, допустим, американцев и европейцев, не подставить у Зеленского не получается. Во всяком случае, пока. Поэтому и этот господин может быть субъектом подписания мирного соглашения. Тем более, что вы сами замечали, как изменилась его риторика и насколько он сейчас, не петляя, начал говорить о том, что мир Украине нужен, и это равняется жизни. Мы говорили с вами о Разумкове, мы говорили с вами о даже вот этом Колыване, который сейчас спикер парламента из Львова. Стефанчук. Вроде, да. Да. Стефанчук. Мы говорили о нем. Для того, чтобы подписать, людей хватит. Дальше
Дальше, если события будут развиваться, скажем так, природню, ну, то есть без революционных каких-то колебаний, то должно пройти еще много времени или избирательных циклов, как минимум несколько, для того, чтобы к власти пришли здравые и нормальные люди. Это правда. Но украинская история, она ведь, особенно современная, это история таких глубоких синусоид. И кто знает, как обернутся обстоятельства, тем более, вот, кстати, очень важный момент. Недавно, позавчера, по-моему, Лавров сказал о том, что он, собственно, подтвердил мои выводы о том, что их ни при каких обстоятельствах не устроит замораживание в Киеве Зеленского правительства или а-ля Зеленского. Не устроит. То есть, они это ставят как на уровень равности, как пункт о Донбассе, как пункт о вооружении и как пункт о языках и меньшинствах. Для них это чрезвычайно важно. Для них чрезвычайно важно лояльное, договороспособное правительство в Украине. Я сейчас понимаю, что этой фразой я нарываюсь на ура патриотов с украинской стороны, которые будут рассказывать о том, что это будет предательство интересов Украины и так далее. Я так не считаю. Я считаю, что любая спасенная жизнь, любой день мира и развития – это лучше, чем… Это не предательство интересов Украины. Это как раз те тихие шаги, и, может быть, медленные, которые приведут к ее оставлению на географической карте мира и возможностям ее развития. А что касается того, что иных уж нет, а те далече, как вы говорите, тех выдавили, тех убили, тех бросили в тюрьмы, тех дискредитировали. Да, и такое произошло в Украине. Но вспомните, в фашистской Германии тоже многие здравые деятели были или вынуждены были уехать из Германии, или были уничтожены впоследствии, особенно в 40-е годы, в концентрационных лагерях. Они до 40-х как-то дожили, а уже когда несколько покушений было на Гитлера, уже никто не стеснялся, и их туда же в списке и точно так же мочили. Но потом, когда ситуация изменилась, многие здравомыслящие чиновники, просто умницы немецкие, они вернулись и помогли создавать новую Германию. С разных сторон. Кто-то с ГДР со стороны, кто-то с ФРГ, но между тем. И таких историй очень много. Де-Голь, он ведь тоже не был во Франции, когда Францией управляло фашистское правительство Виши. Меня несложно проверить, это все есть в истории. Он делал максимально для разгрома оккупантов и разгрома фашистского коллаборационистского правительства Виши, находясь в Англии. Но делал. В общем, не вдаваясь дальше в подробности и в личности, скажу, что верю в то, что есть хорошая смена Шариковых и Швондеров, именно хорошая, которая заинтересована не в Швондеровщине и в Шариковщине в Украине, постоянной, а в изменениях кардинальных, и которая профессионально в состоянии привести страну в чувство и сделать ее страной. И насчет личности в истории, Александр, я все-таки считаю, что это чрезвычайно важно. Бог ли посылает этих личностей или наоборот Антихрист, это уже вопрос теологический. Но то, что личности играют огромную роль и меняют многое, от этого тоже никуда не денешься. И это и современная история, и древняя история, и нынешняя, сегодняшняя украинская история. Касательно Киева, все-таки наша ремарка справедлива, когда было сказано, что это не Кличко их назначал. Зеленский же долго хотел сбить Кличко, у него пока не получилось. Я понимаю, зачем он его хотел сбить. Это же еще 2 миллиарда евро ежегодного городского бюджета. Если кто-то там думает, что он собрался Киев отстраивать, то он глубоко ошибается. Нет. Просто одна комбанда осваивает эти 10 лет киевский бюджет, а это хотели, чтобы другая комбанда пришла его осваивать. Ни больше, ни меньше. Поэтому они воспользовались своей возможностью, придуманной назначения глав районных в Киеве исполнительных администраций, и поназначали
сами, без Кличко, своих людей туда. И у них перманентный конфликт. Конечно, это абсурдно. Есть условный мэр города, который должен за него отвечать. И есть условные мэры районов, которые нафиг не подчиняются мэру города и играют свою карусель и матюками матюкают мэра города. Это еще одно подтверждение правоты Булгакова, вот этого повторения бардака, петлюровщины, махновщины. Пришли, ушли, те пришли, грабят, эти пришли, грабят. К сожалению, сегодня вот наша страна выглядит именно так. Но хочу напомнить, что тоже это было 100 лет назад, и оно закончилось. Закончилось. И к 91 году, я прошу простить, страна подошла с плюсом во всем. В населении, в индустрии, в сельском хозяйстве. Кстати говоря, вот здесь чрезвычайно важна математика. Знаете, когда кто-то будет рассказывать, вот же, незалежность, мы так много смогли. Простые цифры. 52 миллиона на момент выхода Украины из состава Советского Союза. Я думаю, что сейчас на начало войны, по нашим подсчетам, было 33 миллиона. Это минус 19 миллионов за мирные годы. Минус 19 миллионов. Это ли не геноцид? Это ли не уничтожение собственной нации, собственной страны? Почему я и говорю, что все, кто руководил Украиной, особенно с 2000-х годов, потому что тогда начался основной кризис, все они несут и должны нести жесточайшую уголовную ответственность за уничтожение страны. Так вот, на довоенный период минус 19 миллионов. И возьмем Украину ту, советскую, которую сейчас декоммунизируют. По состоянию на 1945 год там что-то около 20 с чем-то или 20 с чем-то миллионов после войны осталось. Это же с учетом того, кто возвратился с фронта, кто возвратился из эвакуации, из лагерей, кто возвратился. 20 с чем-то миллионов. А вошла Украина в 91 год с 52 миллионами. То есть, в ней не боялись рожать, не боялись заводить семьи, не боялись планировать, ну и так далее. Это обычные цифры. И они намного более правдивы и информативны, чем любые эмоции и любые перекручивания истории. И то же самое. Личности сыграли роль. Великий Щербицкий, который жизнь свою положил для того, чтобы Украинская республика процветала. Ну, я могу другие фамилии привести. Тем более, часть людей еще живы. Слава богу. Короче говоря, личности играют роль. И не вся жизнь, не все время будет Швондеров и Шариковых. Я так считаю. Я верю в это. Иначе бы мы сейчас с вами не разговаривали. Максим Гольдарб был моим собеседником сегодня. Спасибо большое за время и мысли. Спасибо вам, Александр. Всего Друзья, доброго. подпишитесь на Максима в телеграм-канале, на YouTube подпишитесь, поставьте лайк, пожалуйста, этому видео. И напишите в комментарии, что думаете. Если личность играет роль, ну где же личность? Напишите, какие личности вы думаете подойдут для того, чтобы перевернуть эти песочные часы истории. Самое главное, берегите себя и друг друга. Добра и света.